я думаю, концерт закончен. Теперь перейдем к фактам. Кто все были у Факт первый. Факт первый. Были ли сбои в подаче тепла по городу в начале сезона? я прошу, можно это представить, если какую посаду занимает? Для членов, для членов комиссии, вы не знаете, какую посаду занимают, но специально для вас скажу. Лев Шицерий Директор коммунального предприятия «Доброго», Контракт, якого і статут підприємства входить, один з пунктів моніторинг за станом приходження опалювального сезону і підготовка до опалювального сезону. Це записано в мене в контракті. Все більше відповідати на запитання не збираємося. Ми ви не читаємо комісії, комісії а... okay. я я... присутніх зобов'язаний сказати, що дане комунальне підприємство mm -hmm. вже, скажімо так, ліквідувало. Воно не ліквідована. Тому директор, який виступає, він не є директором. А, а, ми, короче, або, ви не представник не член комісії. Я, не вас, ви, я, я вас тут не не надаю трима. слово. Я Зараз не байдуже. Дуже трима. громадянин, який не, не мають. Я вам не надавав. Слово. Добра добра присядьте. України, присядьте. Можете бути присутні, але присядьте... Вам нададуть слово. Ви не хочуть. Будь ласка. У нас відбудуться засідання комісії. Значить ще раз. Для членов комісії, по крайній мере, известна не моя должность. и мои функции. Теперь поехали по фактам. Факт первый. Были ли серьезные сбои в подаче тепла с начала этого года? Были. Причем очень серьезные. Начались они по разным котельным. 5 числа и завершились 12 числа. Это правда. Был, доходило до того, что температура в котельных, на выходе из котельных, опускалась до 35-33 градусов. Причина. Причина элементарно простая. Кадры, которые получили зарплату перед Ризлом Христовым. Сразу же зауваживаю, должно ли это волновать споживача? Не должно. Правильно претензия? Абсолютно правильно. Вопрос, что сделано? Что сделано? Это то, что я знаю, что сделано. Уволено 12 человек, взяты новых 12 человек. В том числе бригада со второй котельной, которая допустила, по-моему, 12 числа, я не помню, там по графику посмотреть. Ну, перевожу на человеческий язык. Сволочи напились и не, не кидали в котел. Ну, ну, что, это вот это правда жизни. Дальше. Начиная с 13 числа. Организован. Пятикратный, еще раз подчеркиваю, пятикратный ночной обход котельный, он начинается в 7 вечера и дальше идет в 8, в 2 часа ночи, в 4 часа ночи, в 6 часов ночи, в 6 часов утра, а с пол седьмого утра или с 6, если кто-то может меня иногда видеть в городе, то где-то с 6 я обхожу котельные, так как обхожу их вечером, а иногда ночью, потому что я систематически подаю информацию. С того времени, с того времени, сбоя температуры нету совершенно. Это зафиксировано не с моих слов, это зафиксировано показаниями счетчика. Эта система будет действовать до конца сезона однозначно. Об этом договорено с теплосточами. Ну а что делать иначе? Что делать? Третье. Начиная с 12 числа были пять внеплановых проверок со стороны городского руководства. Я там тоже участвовал, в том числе с участием Мисковой головы. Это могут подтвердить и керівники. Там было и утро, и вечер, и ночные проверки, причем о которых даже я не знал. С участием заступника и местного города, и, вот и О них я узнавал, уже когда приходил на котельный видал. То есть, это сделано. Это то, в никто виноват, а что делать? Это сделано. И опять-таки, распечатки подтверждают, что пока, пока эта ситуация держится под контролем. Переговоры с теплопостачальником я могу проводить, как правило, в ночи, або поздно в ночи. Потому что я в основном, тут пока тем не это Евгений Николаевич может подтвердить. Они твердо гарантируют, что этот график они будут придерживаться. Второе, что сделано, что сделано. Сейчас приближаются большие морозы. Хотя морозы минус 17, по-моему, это было в конце ноября, в общем-то, прежнем Но, учитывая все нюансы, ведется дополнительная подготовка, дополнительная подготовка и завоз топлива, которое ну, на складах абсолютно просушенных. Кроме того, есть огромное количество древесины, которые и сейчас используются, но именно в эти дни будет, именно, я имею в виду древесина, от именно колоды, которые будут использоваться по максимуму. Это то, что со стороны теплопостачания. То есть, еще раз подчеркиваю, я не представник теплопостачальника. Я их не представляю. Я мониторю ситуацию и обязан ее докладывать и смотреть, чтобы она максимально быстро исправлялась. Для некоторых сообщаю, что когда я заставал не единожды, ну, бывало такое, о чем вы даже не знаете, кочегарю не в том состоянии, то не успеваю никого проинформировать, я тупо брал лопату в руку, и тупо иногда по 5-6 по часов кидал, пока следующая бригада не приходила, потому что от крика вряд ли теплее станет. Теперь перейдем к ситуации в школах. Подчеркиваю, не в школе лицеи, номер. Ну, я привык называть номер 4 Извините, так мне проще. А сразу в нескольких школах. А именно школа номер один, школа номер два, школа, лицей номер 4 один потом. Вы абсолютно правильно, Елена Анатольевна, процитировали мое выступление на сессии. Более того, более того, по-моему, и с Еленой Юрьевной, и с вами вместе, мы просили, и в том числе обращались, что нужно, нужно обязательное финансирование, нужно обязательное финансирование на подготовку к отопительному сезону. Почему депутаты распределили деньги Именно таким способом, что фактически на подготовку объектов к сезону ну, было очень мало, я не знаю, хотя и был пять раз депутатов, в этот раз и не депутатов. Но я считаю, что нужно в этом году любой ценой, любой ценой, и здесь не надо один на другого кричать, а надо выходить совместно на как и в прошлом году. Нужно сделать все возможное, чтобы исправить ситуацию по трем объектам. А именно... Школу, школа лицея номер 4. Нужно же понимать эту ситуацию. Проект. Спасибо, что она построена в свое время, но это так называемый среднеазиатский проект. Рассчитанный не на то, чтобы сохранять тепло, а на то, чтобы тепло отдавать. Так оно проектировался для Средней Азии. Поэтому да, огромная работа, подтверждаю, сделана вами, Елена Юрьевна, вам, Елена Анатольевна, то, что вы поставили огромное количество окон, молодцы это спасает ситуацию. Литковский может подтвердить, что еще года четыре тому назад у нас было и по два градуса минус на окнах. Минус? Да. Было такое. Это было в минулом году. Да. То есть это большое дело сделано и это спасает. Второе. Вот эти вот трубочки, которые кто-то с дуру назвал радиаторами. Ну кто-то у себя дома из вас, присутствующий здесь, держит вот такой вот радиатор. Вот такого вот диаметра. это большой, простите. Вот такого диаметра. Это в половине кабинетов школы номер 4. По маленькой трубочке, которая уже сколько лет, может быть, 25, 25 30 лет, которая уже за вот такой, течет теплоноситель. Что там может отдаваться? Что? Это, что Подожди. Да. секундочку, секундочку. Я еще, не, я еще не закончил. Когда я закончу, я буду отвечать на вопросы. Давайте будем толерантны. Я честно молчал. Дальше. Третье. Третье. И самое главное. По одному крылу система теплоциркуляции сделана вообще неправильно. Мы об этом говорили и 2, и 3, и 5, и 10 лет тому назад. То есть там циркуляции теплоносителя фактически нет вообще. Это вот там, где холодные стоят большие хорошие ребята. Это тоже надо исправлять. Вопрос, почему было теплее, почему было холоднее? Ну, скорее всего, потому что вот таких вот пятидневных сбоев, пятидневных сбоев, которые были, это было пять дней, это было пять дней катастрофы, я вам честно скажу. Но это, это правда. Не было раз. Во-вторых, школа не стояла пустой, ну, давайте говорить честно, у нас и дети греют школу, не только школа детей. Это два. И третий фактор, который, может, вы не обратили внимания, может быть, для школы номер один или номер два он меньше заметен, а для четвертой школы он очень сильно заметен. Это сильнейший ветер, который у нас гулял в эти дни. Это тоже влияет. Я не хочу, чтобы мы сейчас превращали наш разговор. У маски шоу і взаємні обвинені. Во-первых, мені обіняти не смысла, я тепло не поставляю. Я його моніторю. Вот, я предлагаю, я предлагаю. Ну, во-первых, теплопостачання. Зобов'язані давати тепло в межах 55-60, незалежно від того, яка температура. Поки що, я сьогодні був на котельній, поки що. А не більше і менше вторая котельна психолога. Второй теплопостачальники по выйдете за РБТ чтобы история Риздва Христова больше не повторилась. Найти 110 трезвых мужиков в нашем регионе, не пьющих, это задача очень тяжелая. Поэтому гарантии дать никто не может, но гарантии дает только одно. Мониторинг. Они обязаны обеспечить круглосуточный мониторинг. Пока это делается, и я... По своих функциональных обязанностях буду следить и требовать, чтобы это делалось. Если это не будет делаться, первый, кто об этом будет знать, советский голова, и его обовест. Третье, третье, это нужно уже сегодня, исходя из тех данных, которые есть в спокойном режиме, без шума, без взаимных обвинений и без мысли о будущих выборах. Они еще не скоро, эти выборы, поверьте мне сесть, то, о чем я прошу уже лет 10. И то, что не делалось ни при одном низком уровне, ни при другом, ни при третьем тоже не делается. И составить программу энергоэффективности навчальных закладов. И может быть, я первый предложу вот этот вот детский садик перевести на автономный, может я сам это скажу, но для этого нужно сесть и в комплексе поработать. А у нас получается так. Окончали, Поговорили, разошлись, пришло лето, уряд тепло, отопительный сезон будет не скоро, и все по новой. Это то, что предлагаю я. Причем предлагаю я тоже много лет подряд. Все, я готов к четному курсу.